Правильно. Людей, как бы многие психологи, которые тоже там читают много тренингов, рассказывать про какие-то стабильные коллективы. Там, да, что вот существует какой-то стабильный коллектив, мы вот сейчас всех, всех научим, и все будет замечательно. Я, билдин, билдин. По, опыту, по опыту создания как больших коллективов ну, под конкретные задачи, как под бизнес, так и под избирательные технологии. Невозможно это сделать. Люди всегда а. Разные, разные по мировозрушениям. И даже если ты строишь коллектив, который, условно говоря, не будет торговать, существует такой понятие как текучка кадров. Все равно все меняется. Да? Поэтому стабильный коллектив и стабильность ⁇ это скорее исключение, чем правило. Все, что мы говорили, люди с разным воспитанием, разными расприятиями текучка кадров. Второе. Интриги отсутствуют только там, где вообще ничего не происходит. Самое лучшее место, где отсутствуют интриги, это клавиши. Почему? Ну, там все уже, все уже решено. Да, то же самое. Интриги отсутствуют там, где то, где, то что как называют некоторые управленцы, отсутствуют так называемые карьеристы, которые вообще что-то хотят менять. Открою еще одну большую секрет. Люди страшно не любят перемен. Все люди не любят.